Вообще никого. Здрасте. Это Тихая Заводь водоем? Да, никого нету? Никого нету. Погода, наверное, всех испугала. Я думаю, может быть, я ошибся. Друзья, всем привет. Вот приехал на водоем, называется Тихая Заводь. Здесь первый раз. И мое удивление, я один на водоеме. Сегодня прогноз жесткий, и ветер очень сильный, там 10 метров, порывы, гололедица. Вот смотрите, снег сегодня, первый день вот снег сегодня выпал. Вышел из дома, снег, дороги не чищены, в общем. И после обеда обещают еще какой-то накроет прям снег, ледяной дождь. В общем, ну, пока вот погода супер. Так что сейчас быстренько соберусь, буду на водоеме, на целом водоеме один сегодня. Так, ну в общем, не может же так быть, чтобы я был один на водоеме. Водоем не тот, друзья. Тихая Заводь, оказывается, есть другой водоем. Я просто в навигаторе вбил вот название водоема, меня сюда привел. А есть другой водоем, про который мне и говорили, про который я вот и Русфишинг читал. Причем я посмотрел на Русфишинге, там обычно сверху пишут, ну там тарифы, как проехать, вот здесь не было. Поэтому я просто, ну вот, в навигаторе вбил и приехал. И сейчас выяснилось, что не тот водоем, и здесь запуск, он раз в неделю бывает, поэтому и народу нет. В общем, посоветовали мне сейчас ближний водоем, новый открылся. Вот я Андрею позвонил, кто мне сюда в Тихую Заводь советовал. И вот администрация этого водоема посоветовала рыбалка на Столбовой. Сейчас вот переедем туда. Ну, уже запуск я везде пропустил. Время 8, 8:15, запуск везде 8. Короче, так себе получается у меня уже рыбалка. Но будем вот из этого выходить. Такая вот курьезная ситуация. Ладно, сами не попадитесь на это. Все время надо проверять, куда едете. Здрасте. Что, запуск был у вас уже? Угу. Я вот не туда приехал, вам звонили? На Зальке? Да. Звонили. У вас тоже 2500? Ну сейчас закинем тебе 4 килограмма. Там не 4, там еще один человек. Что там, он говорит, на дальний мостик лучше, да? Да, ну там, я смотрю, кто-то присоседился уже туда. Ну ладно. Ну там рядом есть где. И что, на блесна клюет? Вчера нам блесна клевало, почему они даже резину-то не доставали. Угу. Недавно вы открылись, да? Ну да, вот суббота, 30-31 какое число. Все, пойду собираться. Спасибо. Так, друзья, еще раз всем привет. Вот я переехал. Будем ловить сегодня все же рыбалка на Столбовой называется. Новый водоем. Сказали, недавно открылся. Запуск уже был, но я вот оплатил путевку, 2,5 стоит. 4 килограмма под меня запустят. И еще кто-то приехал уже после запуска. Тоже 8 килограмм еще запустят. Ну, ладно. Давайте начинать. Сейчас пойду в дальнюю часть водоема. Говорят, там вчера неплохо ловили. Ну как, попал чем? Да. Так, вот я пришел в дальнюю часть. Очень сильный ветер, а здесь пока хорошо. Водоемчик небольшой, он гуляет форель. В общем, все, надо быстрее начинать, пока она активна после запуска. Будем начинать. Он рыбу тащит на поплавок. Там проходил, спросил, поймали. Народу немного, поэтому я думаю, удастся походить. Сектора размечены. Ну, пока все нравится. Вода очень прозрачная. Давайте начинать. Сегодня у меня 3 палки я собрал. Наконец-то Ариалаб блесными забил. У меня обычно джиг-головки здесь были на соревнованиях. Начну с блесен. Руньки, палы,
поменьше палы, миухи, мелочь всякая. Ну, блеснами быстрее пробью горизонт, пойму, что с глубиной. Дальше перейду в резину. У меня одна палка под блесна сделана, белеза. Две арты под резину зарядил. Начну с такой руньки, 2,2 грамма. 101 цвет, яркий. Японский цвет. Вода очень прозрачная. Вообще классная. Рыбу таскают. Начинаю со дна. Вода уже остыла, снег лежит, вот видно. Поэтому я думаю, рыба уже точно будет придерживаться нижних слоев, ближе к дну. Поэтому начинать буду точно со дна. После заброса кладу блесну на дно и после подрывчика такого начинаю проводку медленно. Я думал, сегодня будет мороз. Обработал шнур. Вчера вечером пропитал его, чтобы не мерз. Но сегодня +1, +2 такая погода. После обеда обещают осадки. Только нового даем найти, знать его, уже здесь. Здорово, здорово. Наехали, блядь. Ко мне на дачу. Здорово. Да, я тоже только приехал уже. Да? Да, только встал. Еще... Ну и что? Ну, пока одна покрывка была. Ну, я вот буквально 5 забросов сделал. Так, ну, блесны я покидал немного. Поклевка одна была. Ну, ловит на резину вот на той стороне, поэтому пока она еще активна, покидаю резину сейчас. Big Junior 0,6 башка. Начну с нее. А, это ты! Ёпать, кто это, блядь, Жека? Ах, это ты! Кто это? Это кто? Кто там стоит, не узнает. Здравствуй, дорогой. Здорово! А я В решил, одну харю тут. Теплее, одет. А? Если я в одну харю, ты решил помочь. Я думаю, посмотри, что он там делает. О, он на блесну. Ну, у тебя вроде повеселее здесь. Я видел, видел? пошла, вот кончик загнула. Да, кончик аж. Сейчас дожрет. Вот здесь плохо тем, что ее нужно долго. А мне наоборот нравится, когда она не просто хватает, а вот именно. Смотри. Да, да, надо, чтобы она зажрала, мне так больше нравится. Раздразнивает, понимаешь? Ну так это же интересней. А? Это же интересней. Интересно, конечно, я не спорю. Опа, есть. Первая пошла. Рыбка хорошая, На Big Junior, да.
0,6 башка. Там вот поплавок чей-то закинул. Ну, сейчас придет. Нормальная рыбка, хорошая. Опа. Иди сюда, иди. Ну, фрикцион работает, палка работает. Сойти не должна. Опа, есть. Хороший размерчик. Ой, отвалился в подсаке уже. Вот, палка держала. Фрикцион работал, а как слабину дался, так сразу свалился в подсаке. Да. Так, ладно. Сейчас я пока палочку здесь оставлю и приду к тебе. Так, в общем, я перешел на другой берег, а с того берега поклевок не было, ну, на блесну была одна. Я вот перешел на противоположный берег и одну поймал, сейчас все вещи перенес сюда, буду здесь ловить, продолжать. Вот приманка слетела. Крючок чуть разогнулся. Хаибус, он тонкий, острый, но подсекает хорошо, но из-за того, что тонкий, он часто разгибается. Если фрикцион перетянут, продолжу на Big Junior. Поставлю вот такой нежно-розовый 121 цвет. Один из моих любимых. Просто оцените, какой идет дождь, снег, град. Сейчас еще мелкие снежинки, а до этого прям градины были, попадают по спиннингу, прям чувствуешь такие удары. Короче, испортилась погода, вот то, что синоптики обещали, вот началось уже. Ну, надеюсь, будут какие-то паузы в осадках и можно будет ловить. Я сейчас уже вот спрятался больше от ветра, сюда ушел, чтобы в спину был, потому что если боковой ветер, то вообще петлю выдувает. Здесь вот уголочек можно хоть как-то контролировать, но вот опять зарядил снег. Ладно, будем подстраиваться. Поплавочники периодически дергают, а вот сейчас кто на спиннинг ловит, поклевки прекратились. Есть. Только сказал, что поклевки прекратились. И поклевка. Какая активная. Поменьше, чем до этого была, но очень активная. Давай. Опа. На флетворм этот раз. Сейчас покажу. С краешку прям. Да и ты. Ладно, инструментом придется воспользоваться. Все, сама выплюнула. Вот такой цвет. 0,6 башка. Вот такая форелька. Пойду отнесу ее в садок. Опять сюда сейчас приду. Вот насадил такого же червя, на которого поймал. Белый шорт-трет. 0,6 башка. Пол воды клюнуло все же. Вот прям упираюсь в дно, но надо чуть поднимать от дна, наверное, метр. Совсем вот со дна оно не подбирает, не клюет. Как вот у Дурыкина, например, было, там прям волочением такие поклевки. На волочении, в момент, когда приманка на дне лежит, здесь такого нет. Здесь вот надо приподнимать приманку.
И она вот в толще берет, но рядом с дном, конечно. Ближе к дну, но не со дна. Такое часто бывает. И вот постоянно вот такой звук. Здесь, вот здесь прямо находится железная дорога. Постоянно то сзади, то здесь проходят поезда, гудки. Очень шумно. В общем, если вы собрались на природу за тишиной, это место вам точно не подойдет, друзья. Здесь прям, ну, надо на рыбалке концентрироваться и абстрагироваться от всего, что вокруг. Тогда можно получить удовольствие, если еще рыбу будет активно клевать. А ну, я люблю все же, когда природа еще, совмещать, когда в тишине находиться. Тут прям вот шумно, очень шумно. Так, друзья, время 12 часов, поклевки прекратились, но хоть снег прекратился, ветер очень сильный. Все же я возьму сейчас спиннинг один, подсак и пойду по кругу, посмотрю остальные места. Так я вот в дальней части водоема все это время находился, 2 штуки поймал, несколько поклевок еще были. Но сейчас вот у всех, кто здесь ловит, клев стих. То есть до этого была какая-то активность. Это самое самое время, когда она клевала, я прозевал на самом деле. Но я приехал позже, и пока вот с переходами этими, когда вот, ну, прям видно было, народ ловил. А сейчас прям все стихло. Поэтому попытаюсь активно набегать, может быть, что-нибудь, да и посмотреть просто остальные места. Вот это рывочек у меня. Ну вот не напрасно пошел. Половину водоем прошел. Вот, тут мелючок такой. Упирается какая. Давай, уже давай. Пока не хочет сдаваться. Есть. Вот такая упитанная на флетворм шартрес 0,45 башка. Так, пойду ее закину сейчас в садок и опять сюда приду. Здесь прям она несколько раз, ну, плюхи видел, то есть она здесь как-то крутится. Надо искать рыбу, он перемещается, получается, постоянно. Так, вот на такой шартрезик чистый я поймал. Сейчас порвалась резиночка, но я другой стороны насажу просто. Вот так. Башку немного порвала. Есть. Капец, какая она бойкая. То на меня идет, то от меня. Класс. Ну давай,
Покажись. Ова. Не-не-не, не надо помогать. Наоборот, классно самому ее достать. Ова. Опа! Есть. Снимаешь, да? А? Снимаешь? Снимаю. Флэт, шартрес, 0,45 башка. Пойду до садка я донесу. Опять с того же места, вот где до этого. Здесь она крутится. Но ящик переносить не буду. Я чувствую, вот куда где у меня клюет, ящик переношу, все перестает клевать. Поэтому налегке буду пока так перемещаться. Так, ну что, я прошел половину пруда, вот в одном месте нашел форель, 2 штуки успел выдернуть, но похоже она тоже двигается здесь, ее надо искать. Сейчас снег пошел опять. То заряжает такие заряды снежные. Но там, конечно, ветрено. На ветре стоять некомфортно. Вот и снег еще пошел. Сейчас еще буду ходить, активно ее искать. Еще время есть, где-то час только. Так что еще часа 3 половлю, я думаю. Итак, наша любимая рубрика. Смотрите, здесь травку покосили, чтобы было удобно. Вот здесь уголочек. 2 кабиночки. Не подписано, правда, где М, где Ж. Та-да! Второй вариантик. На выбор. Это только занят один будет. Ну, жесткий здесь туалет, конечно. Если что случится, там ни бумаги, ну даже просто, если абстрагироваться, бумаги нет, ничего нет. Так что дома надо ходить в туалет. Друзья, ну все, решил заканчивать рыбалку, потому что дождь только усиливается. По прогнозу дальше будет только сильнее, и до вечера, до темноты будет дождь. Если днем снег был еще терпимо, то сейчас прям дождик, мокнуть не хочется. Давайте подведем итог. Поймал я 4 штуки. Ну, с учетом того, что я просто запуск пропустил, вот эту активность, когда надо было ловить. Но думаю, вот если бы на запуск я попал, то несколько штук еще должен был поймать. В целом, какие впечатления? Мне понравилось то, что водоем находится прям посреди какого-то здесь железнодорожные пути, переезд. Все время слышно, как фуры переезжают, электрички, какие-то поезда ездят. Очень громко. Короче, по природе прям 0 баллов зарабатывает. Вода прозрачная. Вот говорят, щука здесь, правда, есть. То есть, ну, это большой минус, я считаю, в водоеме. И форель и щука, ты ловишь форель, а щука там откусывает приманки. Но у меня поклевок щуки не было. Не знаю, может быть, раньше была, какие-то остатки здесь есть. По рыбе 4 штуки на резину. Довольно интересно. То есть надо походить, поискать. Водоем такой вытянутый. Вот дождь идет, и я планировал квадрокоптер поднять ближе к вечеру. Не удастся, в дождь поднимать не буду, так бы вот сверху посмотреть и вам показать. Здесь, я думаю, было бы видно железнодорожную развязку, это поезда постоянно сигналят. Да, конечно, вот даже сейчас снимаю, на объектив попадают капли. В общем, делайте выводы сами. Ну, я бы сюда не поехал. Для меня вот решающий фактор — это
наличие природы, тишина какая-то. Здесь ее нету. Если ты рядом живете, то в принципе нормально сюда заскочить, поймать. Но вот даже сейчас слышно, как проносится поезд. Все это очень громко. Давайте я вам сейчас его покажу. Смотрите, он идет, он белый, мчится. Ну и так постоянно здесь происходит. В общем, по природе для меня это фактор решающий. Поэтому, ну и я сюда попал, вы видели, какая ситуация, что по собственному какому-то недоразумению я сюда попал. Ехал на один водоем, приехал на другой и сюда уже переехал, отскочил, можно так сказать, чтобы день не терять, потому что уже поздно приехал, в 9 часов только. Ну ладно, вы смотрели программу Only Spin, задавайте вопросы. Всегда смотрю все комментарии, отвечаю, рекомендуйте водоемы, хотя уже на следующей неделе у нас минус. Будет скоро такой переходный период, когда в минус уже на спиннинг, на лайт не половишь. Но будем до последнего ездить, так что все, давайте, всем пока. Так, мой сегодняшний улов, 4 штучки.